Да нет, вторая уже часть. А то когда я первую часть... Ну, телефон есть, что обгорит. Карточка сгорит. Еще разгоняй за бумагой, понял? Ребята, мы идем за бумагой. Если вы будете видеть только темноту, короче, простите меня, простите. Просто этот котел, брат, заставил ты меня, забрал бумагой. Я бы сейчас все мешки перерыл и пришел без бумаги. Ну, теперь-то я знаю, в каком месте она находится. На самом деле я вам сейчас бумагу снимаю. Просто это не видно. Вот сейчас, вот, я вам реально говорю, я бумагу вам снимаю. На. Тушить? Нет, смотри, это сигары. Такие курят. Ну, снимай! Такие каждый день курю после школы. Я знаю, где вода есть. Потушите. Вон бутылка. Ну, короче, ты вот так каждый день куришь, горю. Она моего брата подплавила. Я эту сигу на раз-два размотаю. Как делаю? Давай. Снимай, вот смотри. Берем бумагу. Нужно так 2 слоя сложить. Дальше скручиваем. Ты, наверное, из дневника вырываешь и куришь, да? Сколько получил из дневника вырвал? Дальше вот этот конец так руками поджимаем. Дальше. Вот в этом конце мы сделаем противоположно также. И раз, два. У нас такой получается фильтр самодельный. Дальше нужно поджечь сигарету. Ну так вот просто. Ну, видите, надо будет клеить, и вы будете курить, смотри. Не снимай пока. Сейчас еще раз. Вот, видишь? Видишь, красная. Смотри. Видишь, красная сначала. Тихо говори, да? Да шучу, я не курю. Не курит он. Ты что, не веришь? Верю, а что? Смотри, как факела делают. Факел? Ну, смотри, тепло. Ну, как он освещает. Освещает он говнище полное. Когда подруги, когда мамина вечер садится сюда, будет. Это у нас такая маленькая окошко. Иди сюда. Снимай на фоне. На фоне, видишь, как ярко горит? А если бы ты поджег? Видишь? Вот так переворачиваю, чтобы он догорал вверх. Потухнет там прям совсем. Ну, короче, сейчас я... Сними, как там темно сначала было. Смотри. Сними, зайди туда. Светло. Сними, как тут темно. Темно? А теперь на фоне с факелом. А, ну не так уж светло. В реальной жизни лучше, когда это... Вообще, как бы, ребята, в реальной жизни лучше. Бабой. Не говорить такой долго. Пошли в сарай. Да. Иди сюда. Можно осветить дошки. Вот необходимо. Например, вот эти. Вот это. Всего 4 доски. Это прекрасно. Зачем нужно уходить? А сейчас посчитаем, сколько досок. Их 3. 4. А, да, 4. Ай, боже. Можно мне сказать?
Можно взять вот так? Ладно, ребят. Я, короче, сейчас выключу. Не, ну я включил. Выключил и включил. Я, наверное, буду уже заканчивать, а то долго. Как показываю, смотри. Включил как раз. Тухнем. Лайфхаки от Сергея. Гей. Конец аудио. Ну, Сергей гей. А ты гомик, знаешь об этом? Кирилл гомик не подходит. А, ногти ты красишь. Батя, ходишь маме? Это мои ногти. Они чистые. Ребята, я сейчас буду курить. Дима! Я тебя сейчас... палец! Я чуть не грохнул. Ты смотри, ты активно. Нет, иди сюда. Чувствуешь, какой дым глаза режет? Глаза слезятся. Глаза слезятся. Вот иди сюда, стань сюда. Не, блин. У тебя глаза слезятся? Угу. Это, не знаю, тут. Видишь эту луну? Лучше получил. Оборотни не могут становиться. Думаю, вообще пофиг. Вообще побар. Один мужик, короче, жил в частном своем доме. Он был старый. Думал, что землю скоро тянет. Он жил, и один день он штору не закрыл, а там луна была. Он на луне. Он, короче, у него случился сонный этот паралич, и он стал лунатить. Он вышел, залез на крышу своего дома, полез по проводам, его током не убило. Он залез на столб, его забрали неизвестной силой, его утащило в небо. Он просто так залез на столб, ночью в темноте, луна освещалась, и он начал подниматься и исчез навсегда. Что ты мне гонишь, как бы он по проводам на столб залез? Он просто нашел, он лунатик был, лунатик ничего не понял. Помнишь, в прошлый раз я его лунатил? И по мне прошелся, Я пошел как. к тебе, а я же ничего не чувствовал. Я слышу, мне там что-то говорят, а я не чувствовал. Я шел просто. Я шел, я ничего не чувствовал. Шторы только закрывай потом. Я шел, ничего не понимал. А мужик вообще ничего не понял. Он просто прошел по ровам, залез на такой же столб, в небо смотрел и так же, видел его, занесла силу. Ты знаешь про сталкер? В 2013 году, это после того, как Чернобыль взорвался, туда, короче, ходили военные и ученые. И, короче, сталкеры, вот эти, там было 200-300 штук сталкеров. И военные их, ну, всячески там застреливали, убивали, и зону хотели выиграть. А потом на зоне, короче, рядом с реактором произошла яркая вспышка, красная, все вокруг живое умерло, и стали появляться аномалии. Это другие законы физики в отдельном участке. И, короче, туда поехали ученые. Ученые создали, короче, антенны огромные. Это называется пси-излучение. Оно реагирует на мозг, у тебя мозги просто закипают. Мозги закипают, и ты ничего не понимаешь. И там создали. И там, короче, они сделали много лабораторий, X18, X16, чтобы сделать, короче, они, короче, начали развивать всяких мутантов там из генетики. И, короче, получился кровосос, но он считался тупиковой веткой, и его забросили. Ну, короче, там осталось пару экземпляров, а после того, как лабораторию забросили, после выброса, эти кровососы разбежались по Чернобыльской зоне. Короче, еще есть этот... Как он там? Короче, так делать, короче, там мозги. И ты начинаешь... Как он делать? Короче, те мозги испепелял. Короче, это был преступник. Короче, хотели сделать нормальных этих... Ну, военных новых, которые вообще боль не чувствовали там. Были, короче, очень крутыми и сделали пси-излучение. Но из-за этого в Чернобыле военные начал выжигать мозги, они стали становиться зомби. И путь к Чернобылю, к Припяти, лежит через эти пси-излучения, через эти вышки огромные. Как он тебя видел в поле, такие стоят. Там такие же, только в 10 раз больше, их 3 штуки. И от них идет излучение, которое у тебя башка начинает болеть, потом лопаются мозги. Понял? Угу. А расскажи еще что-нибудь. Знаешь, что такое мной смерти? Нет. Это всякие в Чернобыле умирают, и там убивают, и кладут в грузовик смерти. И везут, короче, в Чернобыль и скидывают. Они очень радиоактивные. Смотри.
Ты дорогой? Он? Не знаю. Пойдем. Только попробуй возле меня это сделать, я тебя ушатаю. Знаешь, как во Вторую мировую войну? С огнеметом ходили? И так, короче, ходили. Вот там такой баллон с газом сзади за спиной. Так трубка идет, и там пламя, маленькое такое пламя горит. Они так ходили, деревню выжигали. Нифига. Понял? Что, сделай еще раз так, на камеру сниму. Еще раз сделай так, я на камеру сниму. Знаешь, быстро поджечь бумагу. Ты ж такой слой, смотри, да? Видишь? Смотри. Маленький листок беру. Сейчас, надо листок поджечь. И загорелся, видишь? Вот эти пламя горят. Видишь? Ребята, это не магия. Видишь, как прогорает? И не монтаж. Хотя смотри, я могу взять вот так. И у меня будет... Серый, да пацан этим бабам покажем. Не знаю. В жизни это еще красивее. И сколько дым идет по бокам? А нет, в камере еще красивее. О, блядь. Нет, когда огонь был, там прям очень красиво Сейчас было. еще сделаю. А давай рисунок. Нарисуй смайлика, который улыбается. И смайлик будет горящий. Горит. Серый, Не, ну... да давай. Нарисуй смайлика улыбающегося. Ну-ка, снимай. Снимаешь? Давай. Смотри, на меня снимай, меня снимай. Смотри, меня. На меня снимай, смотри. Меня. Тебя видно тоже. Ты слышишь? Это вижу. Сера, можно я сделаю разок так? Как? Ну, пшикну. А? Этому надо учиться. Да я разок. Давай. Иди сюда. Нет, пока. Кастрюля, погоди. Кастрюля. Нет, давай сейчас бумажку подожду. Иди с бумагой сделай. 10 минут.